еще дождь льет. Согреться бы. О, хорошо. О, хорошо. О, тепло стало. Хотя вода есть? Нету еды. О, ну ладно, надо идти в дорогу. Ладно, пойду я. И всем привет, мои друзья, подписчики, и с вами, как всегда, я Трон. И я уже начинаю свой 7-й туториал и по механизмам. И этот механизм называется... Как там он называется? Камин, господи. Камин. Так, давайте я сейчас переманю. Так, и давайте начнем. Сейчас, подождите. А тут темно, ничего не видно. Так, мы быстро сейчас поправим. Да, вот так, чтобы сразу светло было. Вот так вот сделаем. Вот, да. Все. Так, и начинаем. Мы копаем ямку. Так, ставим вот так вот красную пыль. А если мы ставим уже липкий поршень и ставим адский камень. Так. Здесь мы ставим повторитель. Здесь уже можно делать стенку. Давайте ставим кнопку. Так, вот сюда. И вот так вот. Ну вот, все готово. Так, давайте мы это закроем. Не знаю как. Ну, так сделаем. Давайте мы посмотрим. Вот сюда жмем. Должно загореться, а здесь должно закрыться. Ну вот и все. Ну, что ж. Ладно, и потом беру его. Так, народ, если вам понравилось это короткое видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. А с вами был я, Трон. Всем удачи, всем